Перед тим, як вам слово надам, ми поцікавилися також думкою російського політичного експерта Леоніда Радзиховського. Знову ж таки, це ж саме сакраментальна програма, не лише сакраментальне запитання, не лише нашої програми, що справді Захід тут у зв'язку з такими заявами пана Штайнмайєра, і не лише його, зливає Україну. Судя по тому величайшему скрипу, с которым сейчас, видимо, все-таки примут эти несчастные санкции еще на полгода, но скрип ужасный, европейские страны действительно жутко устали от Украины, устали от этого конфликта и хотят, конечно, санкции с России, если не снять, то, по крайней мере, уменьшить. Кстати, я думаю, что причина здесь не столько экономическая, потому что, судя по всему, эти санкции, в общем, не слишком чувствительны для Европы, сколько психологическая. Европа изначально без большого желания во все это ввязалась. Только воля американцев подталкивала. А с тех пор ситуация в Европе, как я понимаю, изменилась. Еще большее внутреннее брожение в самой Европе, не имеющее ни малейшего отношения ни к России, ни к Украине, но еще большее обострение тысячи других проблем. Абсолютно катастрофическая для Европы ситуация с Англией. Ну и Америка. Неизвестно, кто станет президентом. Если президентом станет Клинтон, то весьма вероятно, что она приложит свою политическую волю к сохранению санкций. И Европа без всякого удовольствия еще на полгода это удовольствие продлит.